концу 70-х годов японская мотоциклетная индустрия стала настолько сильной, что крупнейшие японские компании могли позволить себе роскошь немного поиграть мышцами. Стремясь утвердиться в качестве лидеров отрасли, многие компании начали создавать модели высшего класса с фантастическими характеристиками, подобных которым мир никогда раньше не видел. Чтобы превзойти своих конкурентов, Honda решила, что ее флагман CBX-1000 должен иметь 6 цилиндров, установленных в ряд. Такая компоновка на мотоцикле не стала проблемой для компании, так как она уже выпускала такой двигатель только объемом 250 кубиков для гоночной модели RC166, на которой Майкл Хейлвуд одержал победу на чемпионате мира в 66 и 67 годах. Изначально концепт CBX был задуман в 1976 году, в 1977 уже проводились дорожные испытания, а официально Honda CBX-1000 была представлена в 1978 году и позиционировалась в качестве суперспортивной модели, предназначенной для участия в гонках. Усовершенствованный рядный шестицилиндровый двигатель CBX стал первой в мире подобной серийной силовой установкой, которая имела 24 клапана. За питание отвечали 6 28 мм карбюратора Kei. В итоге 1047-кубовый воздушник выдавал 105 лошадиных сил максимальной мощности на 9000 оборотов в минуту и 86 ньютон-метров крутящего момента на 8000. На момент своего выхода мотоцикл установил рекорд скорости в 225 км в час и проехал 400 метров за 11,6 секунды. А вот от нуля до сотни, несмотря на снаряженную массу в 272 килограмма, эта махина разгонялась за 4,5 секунды. Несмотря на визуальную громоздкость, рядная шестерка оказалась всего лишь на 5 см шире, чем четверка CB750. Двигатель был широким только в верхней части. Ширина поперечного сечения коленчатого вала была относительно небольшой, поскольку CBX имел сложную компоновку навесного оборудования двигателя. Например, элементы генератора и зажигания умные японцы расположили за блоком цилиндров. Такая компоновка обеспечивала приемлемую ширину двигателя в нижней его части и исключала повреждения важных компонентов в случае падения. Однако большинство владельцев все равно устанавливали специальные дуги безопасности, чтобы даже не поцарапать этот шедевральный двигатель. По этой же причине было решено установить более практичный выхлоп 6 в 2, а не кричащий 6 в 6. Во всем остальном, кроме двигателя, CBX-1000 был обычным для своего времени классическим мотоциклом с высоким рулем и прямой посадкой. Он имел довольно слабую стальную трубчатую раму. Подвеска состояла из обычной передней пневматической телескопической вилки с ходом колеса 160 мм, а сзади устанавливался маятник с двумя амортизаторами, ход колеса 100 мм. За торможение отвечала дисковая система, которая была слабовата для такого монстра, и даже последующая замена передних однопоршневых суппортов на двухпоршневые не сильно исправила ситуацию. Все это в общем не давало в полной мере раскрыть потенциал двигателя. Кстати, многих удивлял выбор коробки передач. Здесь она пятиступенчатая, а привод вместо карданного цепной. И этим Honda хотела подчеркнуть, что это спортивный мотоцикл.
В 1981 году Honda решает выпустить CBX-1000 в спортивно-туристическом виде с обтекателем и кофрами. Модель получила название Honda CBX-1000 ProLink. Само название подчеркивает главное техническое отличие мотоцикла, которое заключается в новой задней подвеске Honda ProLink, состоящей из алюминиевого маятника и пневматического регулируемого моноамортизатора. Однако главной проблемой Honda CBX-1000 было дорогое дилерское обслуживание, которое было рекомендовано производить каждые 6000 километров, и только самые опытные владельцы могли подумать о самостоятельном обслуживании. Кроме того, цепь и заднюю шину необходимо было менять каждые 7000 километров, что делало CBX дорогостоящим предложением для эксплуатации. Однако для большинства владельцев недостатки меркли перед престижем и удовольствием от владения и езды на такой технике. К сожалению, из-за вводимых ограничений по мощности 1982 год стал последним годом производства этого шедевра. А сегодня CBX-1000 настоящая культовая суперклассика, которая ценится во всем мире.